Здравствуйте, дамы и господа. Я вам буду показывать сейчас, как я снимал деньги и с такси. И ну, там 4 сайта, которые реально платят. Вот. В общем, посмотрите, оцените. А, в общем, я в такси Мане купил одну машину и купил лицензию. Оно всего мне обошлось 450 рублей. И из этих 450 рублей я всего лишь за месяц получил где-то 20 рублей. Оно мне дает каждый день по, вот как видите, 1,40 рублей. В общем, вот такая вот в месяц, там получается 42 рубля. В общем, чтобы отработать этих свои 450 рублей, мне надо около 7 месяцев. В общем, игра, да, платит, но тут, если заработать, я вам говорю, что надо вложить побольше денег, и тогда вы можете что-нибудь заработать. В общем, ну, тут в городе можно взять заказ, ну, такси, ну, и так далее. С Payeer кошелька сейчас, как вы увидите, я сниму 4 рубля. Выплата мгновенная, то есть оно очень быстро, так довольненько. В общем, если вы будете подписываться на мой канал, и я еще внизу оставлю свой электронный адрес, чтобы вы могли ко мне писать. Ну, в общем, если вы будете моим активным рефералом, после того, как вы пополните свой счет на 100 рублей, я вам с Payeer кошелька, если вы подписываетесь, ну, в общем, заполните на 100 рублей, я вам с Payeer кошелька отправлю 10 рублей. Переведу на ваш Payeer кошелек, точнее. Так, ну, в общем, здесь все понятно, сайт реально платит, как вы сами увидите. Теперь игра «Пираты». Это тоже нормальная игра. Тут после того, как инвестируете 100 рублей, вы получаете 1,1% в день. То есть вы будете в день зарабатывать, если 1000, то 100 рублей. Если 1000, то 10 рублей, а если 10 тысяч, ну так же 100 рублей. Ну, в общем, вот такая вот прикольненькая игра. Игра платит. В общем, можете, не боясь, вложить деньги. И тут то же самое, если вы будете активным рефералом, пополните тут на 500 рублей. Я вам на ваш Payeer или WebMoney, ну, в общем, без разницы, на любой кошелек переведу вам 50 рублей. После того, как вы будете только активным рефералом, как я говорю. А то тут бывают парни, которые пополнили счет на 50 рублей, потом просят хотя бы 5, ну вот это смешно. И в общем, вот как вы видели, тут все платят, то же самое выплата моментально быстро. Ну, в общем, вот мои истории, тут там копейки, не копейки, но в этот сайт можно вложить нормально. Golden Beer, ну, это популярный сайт, в котором нужны гашпоинты. Гашпоинт я вам в следующем своем ролике покажу, как их зарабатывать. Ну, то есть не зарабатывать, а покупать. В общем, ой, это не та игра, о которой я говорил, извиняюсь. Это вообще другая. Golden Beer,
То есть Money Birds, я его отдельно в своем ролике покажу, сколько я туда вложил и сколько я оттуда снял. А это не тот сайт, который я, прошу прощения, показываю. Хотел показать вам, как на нем заработать. Ну, тут тоже купить яйца, продать яйца, ну, в общем, видите, на 200, ну, это 2 рубля. Ну, попробуем его сейчас снять. Давайте уж, если дошли, то попробуем тут снять его. Насколько я помню, этот сайт не платила. Вы указали более чем... ну, понятно. Этот сайт, он довольно плохой по репутации. Ну, в общем, он не проходил еще проверение. Так, давайте пойдем дальше. Следующий сайт у нас будет Golden Means. Golden Means это очень хороший сайт. Здесь я вложил 500 рублей. А еще месяца нет, но я уже получил 268 рублей. Ну, где-то 18-20 дней, как я начал здесь зарабатывать. Я сюда вложил 500 рублей, а при пополнении 500 рублей здесь дают бонусная программа, там, короче, это удваивается, это получается 1500. Очень хороший сайт. Тут баллы, баллы я вам покажу. Есть один сайт. Сейчас, вот как видите, сниму я вот эти 24 рубля. Вот, выплата тут тоже быстро очень. Довольно-таки такой. Сейчас вот. Посмотрим. Вот, как видите, уже 50 рублей там стало. Обновляем. Ну да, 50 рублей в Payeer кошельке. В Golden Means я вам буду показывать, как купить баллы в следующем своем видео.